Урок 16. Или же как вам практически развить свои лидерские потенциалы. Now, нет спора в том, что у каждого из нас, братья, есть кое-какие потенциалы внутри. Абсолютно. Нет спора. Даже наука говорит нам об этом. Что человек использует всего лишь 2% своей мозговых способностей. Но в лучшем случае дотрагиваемся еле-еле до 3. Если человек использует 5%, его зовут гений. Его поколение. То есть, слушай, посмотри, 5% это уже потолок достиг. Когда у нас что? 100. You know? 5% из 100. Вообще, видите, насколько мы далеки с вами от исчерпания, или как мы говорим, от исчерпывания наших с вами потенциалов. Мы не только не исчерпали еще свои потенциалы, мы далеко от того, чтобы исчерпать свои потенциалы. Далеки с вами от исчерпывания своих потенциалов. Лучшие, сами лучшие из нас. Сами лучшие, не только из нас, но вообще из всех людей используют только 5% своей мозговой способности. Но большинство из нас мы используем от 1 до 2. Низко, правда? Поэтому у нас с вами есть потенциалы. И я не хочу, чтобы ты усомнился в этом. Я не хочу, чтобы вы усомнили в том, что эти потенциалы есть у вас. Это мы зачастую напрасно налагаем на себе крест, который Бог на нас не наложил. Очень зря, очень жаль, что часто и чаще всего мы думаем, что мы уже все, когда мы еще не все. То есть, мы думаем, что я уже ни к чему не способен, я ничего уже не могу, я уже все, чему я способен, сделал, и я пришел на остановку. А, конечно, я пришел. Но позвольте мне огорчать вас или ободрять, как вы посмотрите на это, что у вас еще много неиспользованной энергии, силы и потенциала. Аминь. Поэтому не отчаивайся. То, что мешает тебе развить или раскрыть это потенциал, всего лишь потому, что ты отказался наложить на себе большее давление. Не поняли? Причина, почему ты не мог выявить или раскрыть свои закрытые внутренние потенциалы, только из-за того, что ты не наложил на себе побольше давления. Ты не позволил обстоятельствам и ситуациям зажать и выжать себя твои закрытые потенциалы. Вы не поняли все-таки, да? Допустим, вы бы не знали, сколько содержится в себе потенциал апельсина. Если вы не начнете жмать и выжать и давить этого апельсина. Когда вы выжмете хорошо, вы вдруг поймете, что оказывается, апельсин носит с собой сок.
себе сок. И что этот сок может намного делать, чем апельсин мог бы делать сам. Поэтому то же самое история с нами. Мы носим эти потенциалы, не раскрывая и не осозная даже иногда, что мы носим их. Только потому, что мы боимся этих давлений. Только потому, что мы боимся проблем. Мы боимся обстоятельств. Мы не знаем, как на них реагировать. Забывая о том, что Бог допускает проблемы и обстоятельства сложные в нашей жизни не для того, чтобы они задавили или уничтожали нас. Задавили или уничтожали нас. Не для того Он их допускает. Бог их допускает, чтобы мы могли раскрыть источники, потенциалы, преимущества какие, которые Он хотел выявить в нас. Слушай, проблемы приходят в твоей жизни не чтобы ты убежал от них. И не для того, чтобы они тебя уничтожили, но чтобы ты начал преодолевать. Или чтобы ты, вернее, научился преодолеть или преодолевать подобные проблемы. Чтобы когда они придут в следующий раз, ты уже не просто преодолевал, чтобы ты уже просто прошел их вершину, которую ты уже один раз преодолел, второй раз легче тебе намного преодолеть. Поэтому с точки зрения сказанного, я бы хотел дать вам некоторые пункты, интересные такие, некоторые пункты, которые точно помогут вам давить на себе. Которые помогут вам видеть чего-то в себе. Видеть в себе свои лучшие качества. Не такие сложные, такие простенькие рецепты. Ты мой исцелитель, еще исцеляет людей. Он исцеляет женщин, у кого женские болезни. Первый, а также кожные болезни. Первый пункт. Как себе самому вытягивать себя, твои скрытые потенциалы. Первый пункт. Тебе надо задать себе вопрос, насколько я инициативный. Инициативен, или как это сказать? Вот. Насколько ты инициативный или инициативен определить, насколько далеко ты пойдешь в этой жизни. Настолько вырабатывай у тебя идеи, насколько новые предложения приходят в твое сердце. Насколько приходят новые идеи, новые мысли, насколько тебе задавляет, насколько тебе подавляет, приходит и перетопает идеи новые, свежие потоки, новые идеи. Насколько ты способен рожать и создавать даже идеи и инициативы внутри тебя, в своей повседневной жизни, относительно семьи, относительно самому себе, относительно своего служения, относительно твоей работы. Насколько ты можешь рожать новые идеи. Определить, насколько далеко ты пойдешь. Но
инициативы или идеи сами по себе не рождаются. Они рождаются на почве размышления. Научись размышлять. Научись развивать свои идеи, свой разум. Развивать себя через свои размышления. Почему Бог говорит, что на слово, вот слово, Иисус Навин 1:8, вот это слово, сие слово, да не исходит из уст твоих, над ним или о нем размышляй, день и ночь. Потому что размышление на слово рождает в тебе новые пути, новые способы, новые инициативы. Вообще, размышление о делах, размышление о твоей жизни, рождает в тебе новые способы, новые подсказки духа, подсказки умственные. Куда тебе идти? О, я люблю инициативных людей. Если я найду инициативных людей, я готов поручать им и довериться им любовь. Хотя, может быть, они не будут не совсем правы. Но потому что если они даже потерпят одно поражение, они возьмутся за другое, где они выйдут успешными. Слушай, человек, который сделал электричество, кто из вас не скажет, сколько раз он пытался потерпеть поражение? Не электричество, лампы. Сколько? Я не знаю, что столько много. Но я знаю, что это где-то 1000. Или намного больше. Сколько раз? Он говорит, сколько раз я потерплю поражение. Что? Вот как раз 1000. Вот. Сколько раз? Он говорит, сколько раз я терплю поражение, столько я ближе к моему осуществлению моей идеи. Столько раз я терплю поражение, столько же я ближе к открытию. Эдисон. Благодаря его мужеству терпеть поражение и не плевать себе самому в лицо, но собираться идти дальше. Благодаря этому мужеству мы имеем с вами сейчас электрические лампы, электронные. Поражение не всегда обозначает смерть. Поражение не всегда обозначает конец. Поражение иногда может вступить как есть такие планки, трамплин. Слушай, иногда твое поражение или неудачи могут служить тебе трамплином. Но служит ли тебе твое поражение трамплин или похороны? Или гроб? Определяете. Не понял? Напиши себе это. Ты не пишешь? Очень красиво вот так слушать. Когда я проповедую вот таким образом. Почему я не очень часто люблю это делать? Потому что люди слушают. Очень интересно. Но они не пишут. Забывая о том, что как только что они выйдут отсюда, они забудут. 90% того, что им было интересно слушать в зале. Поэтому я думаю, вы делали себе паузу. Дайте каждое слово писать. Или взять кассету, это еще лучше. Когда вы будете слушать кассету где-то 6 раз или 16 раз, вы вспомните 60% того, что вы уже слышали. Поэтому, когда даже вы потерпели поражение где-то,
Позвольте своему сердцу рождать новые идеи. Позвольте твоему уму толкаться к новому инициативу. Делайте, поставьте вашу голову в состояние рабочее. Рабочее состояние 24 часа, даже когда ты спишь. Иногда, когда я сплю, я решаю проблему, куда мне делать, куда мне идти, что мне делать в следующий раз. Даже во сне. Поставь твое сердце положение инвестиций. Не инвестиций, а создание творческого. Творение. А как тебе, кто тебе поможет это делать? Никто, только ты. Самому. То есть думай. Думай о твоей семье. Размышляй о том, как тебе помочь твоей жене выглядеть лучше. Размышляй о том, как твои дети могут учиться лучше. Размышляй о том, как твоя работа могла функционировать во всех лучших направлениях. Не думай только об одном варианте. Не думай о двух. Поставь под собой цель, думай 10 раз. 10 направлений, куда они могут улучшаться. Составь себе думай. Тогда твое сердце родит что-то новое. Инициативное сердце – это сердце, которое куда-то идет. Это инициативный человек. Это человек, который что-то тебе откроет. Рано или поздно. Если бы Эдисон остановился пробовать, если бы он остановился бы действовать по его идее и инициативам, он бы не вошел в историю, как человек, который создал электронную лампу. Кто-то другой бы вошел, но он точно бы не вошел. О нем бы не вспомнили. Хотя он пробовал 900 раз, только еще 100 отказался пробовать. Но он дошел до конца. Он позволил своему разуму рожать. Я думаю, это вам поможет, если вы это сделаете. Когда я молюсь на иных языках, особенно когда теперь я крещен Духом Святым, я понял, как самый лучший способ, как рожать. Не просто ум свой, но через размышление. Но я еще понял, что через моление или молитвы на иных языках, что-то тоже в духе, не просто в разуме рождается, но в своем духе тоже что-то рождается. Очень часто, именно когда я сижу и молюсь на языках, час, 2 часа, и дальше новые потоки идей идут. Все, о чем я даже уже забыл, то, что я должен сделать прошлой неделе, 2 недели назад, Дух Святой мне напоминает. Новые предложения, новые пути, новые способы. И я сразу звоню администратору, или звоню секретарю. Говорю, вы это сделали? То, что я вам дал, оказывается, они это еще не сделали. Я говорю, И интересно, некоторые из них, наверное, думают, почему, откуда пастор все вспоминает? Я действительно тоже, как и вы уже забил. Но пока я молился в духе, Дух Святой, что кое-какие вещи приносит. И я позволял ему это делать. Я позволял ему приносить новые свежие идеи. Сейчас когда еще какие еще-то. Невозможно, чтобы я где-то был, чтобы моя голова где-то не функционировала. Не думал, чтобы мне где-то думать, где-то делать что-то. Я думаю, это правильно. Тогда вы сможете делать намного больше, чем ваши сверстников. И тогда вы окажетесь большим, чем ваши равных. Среди равных. Первое, что вы сделаете, братья, чтобы развить или раскрыть свои скрытые возможности. Это о чем я говорил. Давите на себе, чтобы рожать ваше сердце больше инициативы.
Иисус Навин, давайте откроем 24. Иисус Навин, 24 глава. Или это у меня зрение плохое? Слабое, да? 24 глава. Иисуса Навина, 15 стих. Вам что, тяжело? Я думал, у вас Библия в руках, не во рту. 15 стих сказал, да? Если же не угодно вам служить Господу, то изберите себе ныне, кому служить, богам ли, которым служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам Амореев, земле, которой живете, а я и дом мой будем служить Господу. Великие люди не боятся брать на себя инициативы, они не боятся делать заявления, они не боятся делать шаг вперед, даже шагнуть в неизвестности. Они не боятся то, что какое последствие это выявит, или вылет на них, или это найдет на них, повлечет на себя, за собой. Они не боятся, какое это последствие за собой привлечет то, что они делают. Они все равно проявят эту инициативу. И вы знаете, очень часто им удается что-то хорошее получить. Поэтому скромность, конечно, хорошо, но не быть слишком скромным, чтобы убить в себе инициативы. Да. Вы знаете, если вы заметили, те, которые работали рядом со мной, особенно, в администрации и духовный совет, когда я вижу человека инициативного возле себя, остальные люди попадают на второй план. Не потому что, я люблю этого и так далее. Я просто люблю дух, правильный дух. Я просто хочу идти вперед с прогрессивными. Потому что инициативные люди, они прогрессивные люди. Но если ты будешь сидеть на месте и молиться, ничего не предпринимая, и не думая, не делая, после того, пока ты спишь там, я уже поехал и вернулся. Ты что? Я уже что-то сделал. Намного больше, чем ты, пока ты еще размышляешь. Что-то. Братья и сестры, я думаю, вы должны быть такими же. Очень часто кто-нибудь меня звал, вы заметили, если вы заметили, что когда кто-то меня зовет, я иду, допустим, выхожу из зала или куда-то иду, кто-то меня зовет. Пастор. Они хотят, чтобы, за мной идет. Они хотят, чтобы я услышал. Когда вы хотите внимание кого-то взять, вы всегда, если он идет перед вами, вы говорите, эй, пастор, или кто-нибудь, Саша. Или Сандрей, я говорю, хорошо, да? Иди. Тогда я буду остановиться. Ты прибегай вперед. Вы что-нибудь там. Я не иду назад, ты дорогани. Ты иди вперед. Кто-нибудь старался, на служение, или я выхожу из зала, люди стоят на дороге, пастор, давайте слушать, иди сюда, давай, иди вперед, давай, или за мной. Это не потому, что я просто так, или привычка, или не хочу там говорить, потому что я ищу вперед, чтобы ты шел. Есть Михайлик, Саша, он ходит так, пастор, давайте, послушайте. Он очень, чтобы я пришел, говорит, давай, что сюда? Я говорю, что не, иди сюда, давай, ты бегай сюда, ты бежи сюда, догони, тогда я буду слушать. То есть, это, такой маленькой, деталечка, которая, может быть, вы думаете, это не очень важно, но это какой-то, что-то говорит о характере. Я не имею возможности
тратить времени с медленными или инициативными. Слушай, вместо чтобы он... Я иду вперед. Вместо чтобы он догонил меня там, чтобы мы подружили там. Он хочет, чтобы я вернулся к нему там, где он находился вместо осталости. Не дай Бог. Да. Не только тормозит, он дает мне обратно, он тянет обратно. Нет, я не буду идти обратно. Мой девиз только вперед и вперед. Я только буду двигаться вперед и вперед только. Если ты хочешь дружить со мной, иди вперед. Поэтому у меня нету той же самой друзей, которые я был в прошлом году. Я уже оставил то место, где я был в прошлом году. И не думай, что потому что я тебя не люблю. Это просто потому, что я постоянно двигаюсь вперед. Если ты хочешь остаться на месте, ты потерял меня. А если ты хочешь быть со мной, двигайся со мной. И не думай, что это эгоизм. И не думай, что это прагматизм. Может быть, это прагматизм, но я за такой прагматизм. Не, прагматизм, это, между прочим, это не обозначает непредсказуемость. То знаешь, что есть разница между прагматизмом и непредсказуемостью. То знаешь, что есть разница. Или то не знаешь, что такое прагматизм. Вы не знаете, да? Это не значит непредсказуемость, по крайней мере. Серьезно. Что значит прагматизм? Практичный человек. Не совсем правильно. Это приблизительно, я сказал. Это иметь идею и двигаться вперед. Приблизительно. Совсем неправильно. Программа, что неправильно. А? Трезвость. Приблизительно. Ближе. Прагматизм – это точность, уверенность в том, что ты делаешь, и движение постоянно вперед. Ближе. Значит, вы только слушаете это слово, вы не знаете, что это значит. Я вам дам сегодня, слава Богу. Скажи, слава Богу, что я попал на урок сегодня. Значит, Богу, чтобы вы выяснили себе, что это значит сегодня. Кто там сзади под мою руку? А? Что? Да. Там уже 90% ближе. Что? Да. Да, тоже ближе. Это ближе. Молодец. Это действие, которое ты знаешь, что 100% принесет тебе пользу. Это действие, это все то, что ты делаешь, которое ты делаешь только с того, чтобы иметь результат с этого. Если это не выгодно, нельзя тратить время на это. Если это не принесет пользу, зачем мне там сидеть, это делать? Прагматичность – это действие, которое рассчитано на конкретную 100% пользу. Ты знаешь, что ты будешь иметь результат от этого. Это прагматичность. Если ты говоришь, что ты прагматичный человек, это значит, что ты человек, идущий на результат. И не важно, сколько раз ты потерпишь поражение. Слушайте. Это не важно, сколько раз ты падаешь. Ты все равно встаешь, потому что ты прагматичный. Ты идешь за результат. И ты знаешь, что ты должен достичь этого результата. И если что-то не имеет для тебя, почему люди против прагматизма? Почему люди против прагматичных людей? Потому что они говорят, что они эгоистичные люди. Потому что если это им ничего не дает, они это не делают. Это и обвинение в адрес таких людей. Что они делают только то, что им выгодно. Только то, что им приносит результат. Это как бизнесмены. Что если это не дает им результат или пользу, или что они это не хотят делать. Что они эгоистические. Но, может быть, это их минус, но в принципе прагматичность иногда очень полезна. И я хочу, чтобы, и я думаю, что в какой-то степени христиане должны быть прагматичными, идущие за результаты. Аминь. Это не английское слово, между прочим. А это то же самое слово,
как на английском, как и на русском, на латино. Это слово древнее, которое хорошо. Короче, это первое, что вам делать, чтобы развить свои лидерские потенциалы. Надо быть инициативными. В этом входит также то, что инициативный человек самостоятельный человек. Тот же самый пункт. Инициативный человек, вы заметили, или вы знаете, что люди, которые не инициативные, они ждут, чтобы кто-то принял решение за них. Обычно люди, которые не инициативные, они ждут команду, это не второе, это то же самое продолжается. Они ждут команду от кого? Либо начальника, или, или у пастора. Но, если ты инициативные люди, и это одно из тех вещей, которые, братья и сестры, развить твои лидерские потенциалы. Способность самостоятельно принимать решения. Способность самостоятельно выявить ответы и брать за них ответственность. То, что мы видели в Иисусе Навина. Он говорит, слушайте, делайте, что вы хотите. Делайте, что вы хотите. Но я самостоятельность принятия решения. Но я и весь дом мой будем служить Господу. Now, сделай, что хочешь. Иди, куда хочешь. Служи, кому хочешь. Но я и весь дом мой будем служить Господу любой ценою. Now, это может стоить нам что угодно. Но я и весь дом мой будем служить Господу. Now, это говорится о силе и способности принять самостоятельно, трезво принять решение и стоять за это решение. Now, если ты хочешь развить свои лидерские потенциалы, слушай, тебе надо подумать об этом и серьезно начинать упражняться об этом. В чем? В том, чтобы посмелее стоять за свои решения. Посмелее принимать эти решения самостоятельные. Чтобы пошире проявлять инициативы. Чтобы ты побольше пускал корни в области инициатив. Чтобы ты побольше, чтобы создавал условия для своему уму рожать мысли, новые инициативы. Этим самым, это не физическое. То есть развивать лидерские потенциалы, это не какой-то физический труд на заводе или на фабрике. Это все умственно и духовная сторона дела. Вы понимаете меня? Так что мы говорим, что это первое, что тебе надо делать. Уметь развивать инициативы. И в этом немаловажную роль играет самостоятельность принятия решений. Способность стоять за то, что ты уже сказал, или за то решение, которое ты принял. Вы знаете, что это у нас в нашем обществе, особенно на Украине, сегодня не очень много, плоховато, да? Плоховато за этим обстоит дело. Да, менталитет, извините, да, менталитет последователя, к сожалению. Но последователи, они плохие лидеры. И последователи меньше становятся великими. Братья и сестры, но мы рождены в царстве, чтобы быть великими. Все мы рождены в царстве, чтобы быть великими. Now, если мы останемся рабами даже в царстве,
Это не потому, что мы родились в рабами. Это потому, что мы отказались развить свои потенциалы. Это потому, что мы отказали развить свои потенциалы. Потому что мы не наложили на себя те требования, которые могли бы толкнуть нас как трамплин далеко впереди. Поэтому, братья и сестры, вы попали в эту церковь не случайно. Вы ходите на эти курсы по подготовке лидеров не случайно. Бог знает, что ты должен кое-какие вещи слышать, которые ты не услышишь весь день. Потому что это тебя должен понять, достичь и достать то место, куда другие не смогут достичь и дойти. Помоги нам, Господь. Второе условие, которое поможет вам и мне высоко идти с Богом и развить свои потенциалы, лидерские потенциалы. Второе, то, что поможет тебе и мне развить свои лидерские потенциалы, это self-control, самовладение. Самовладание или самообладание или самоконтрол. Самоконтрол, самодисциплина, самообладание. Как вам доступнее, напишите. Братья и сестры, если вы хотите развить себя как личность, если вы хотите развить себя как личность, если вы хотите развить себя как личность, если вы хотите развить себя как личность высокого нрава и лидера будущего, человека, из великий, братья и сестры, нам нужно научить себя управлять собой. Научиться управлять собой. Братья и сестры, люди, которые живут по их чувствам и хотениям и похотям, не надо мне сказать вам, что они низкие люди. Не надо это, они звери. Люди, которые живут по своим похотям, страстям, не управляют, не контролируют. Они животные. Они не живут в обществе, они живут. То есть, поэтому это они становятся алкоголиками, наркоманами, отпущими полностью. Люди, которые не умеют себя контролировать, себя править собой. Но слушай, мы рождены в царство, не чтобы быть рабами, не чтобы остаться рабами. Одно из главнейших принципов, который тебя сделает большим в жизни, это способность управлять, govern self, управлять само себе, править сама себя, править, управлять свою плоть, управлять свои чувства, управлять свои эмоции, управлять свой гнев и так далее. Управлять свою страсть, управлять свои эмоции, управлять свои чувства, способность иметь власть над этими вещами, определить много чего о твоей судьбе вообще. Допустим, если ты среди мальчиков не умеешь управлять свои эмоции, и ты мальчик, или ты мужчина, и ты не можешь управлять свои эмоции, чувства в отношении слез. Знаете, очень много вещей, вызывают слезы. Я был таким, когда я был маленьким. Когда мне указывая пальцы, говорит, что Стан, как тебя зовут, я начинаю плакать.
Не веришь сейчас, да? Силен Бог. Аллилуйя. Силен Бог. Силен Бог, действительно. Я начну плакать. Не веришь, да? Даже в столовой, когда все идут с этими тарелками, чтобы взять, что кушать, я не мог идти, потому что слишком стеснительный. Я не мог идти кушать там, потому что я буду ходить, все будут смотреть. Но забывая о том, что не я один иду. Это скованность, это рабство своего рода. Но это эмоция, это связано с чувствами и так далее. И что случилось? Бог мне дал победу и дал мне силу и способность управлять. Я не плачу сейчас, когда я держу микрофон. Из-за этого я ушел в дискотеку. Из-за этого я ушел в ночный клуб. Потому что выключаю свет там. И я могу натворить что угодно тогда. И никто ничего не видит, ни друг друга. Я днем смотрю, как все танцуют, как это делают. Я потом сам себе учусь дома и стал большим специалистом. Разве это не красиво? Как мужчина, если ты не умеешь управлять собой, именно ставить себя в управление, в правительстве твоего духа, быть под правительством твоего духа, ты будешь пропащим человеком. Как мужчина, если вы мужчина здесь, и женщина тоже. Сколько людей вам нравится, сколькими людьми вы захотели переспать. Даже после того, как вы стали христианами. Каждый день у нас пробуждается чувство по каким-то нам даже самим непонятным причинам. Кое-кому или скольким людям. Но сила христианской жизни, сила великих людей в этом и заключается. Что мы не животные, что мы не реагируем на всякие подсказки нашей плоти. Мне нравится. Это не обозначает, что я должен поддаваться своему чувству, своей страсти. Я должен уметь, как мужчина, уметь управлять своей страсти. Если я не буду управлять своей страсти, я потеряю свою семью. Если я не буду управлять своей страсти, я не только потеряю одну семью, и вторую, и третью, и до конечности жизни, а потом умру одиночеством. Потому что страсть никогда не будет потушена или побеждена только потому, что ты женился. Даже если ты будешь жениться на 100 женщин. Но сила взрослых людей, потенциал лидера и великих людей, не потому что у них нет страсти, потому что они развивали в себе силу преодолеть или управлять самим собой, руководить и поставить под контролем, самовладением, под самоконтролем своих страстей. Нету какого-то чувства у тебя или какой-то эмоции, страсти, чувства в тебе, которые ты не мог бы управлять. Бог дал твоему духу власть. Бог дал твоему
твоей личности, твоему внутреннему человеку власть над всеми твоими чувствительными органами. Ты можешь управлять твои глаза, ты можешь управлять твои эмоции, ты можешь поставить под контролем, чтобы не стать рабом твоей эмоции, и страсти, и чувств. То же самое мы можем говорить о чувстве лени. Это люди, которые трудятся, или люди, которые учатся, или трудятся, это не потому, что они супермены, но потому, что они могли победить чувство ленивости. Они могли одержать победу над ленью. Они могли управлять собою. Самоконтроль. Поэтому они просыпаются рано. Поэтому, когда хочется спать подольше, они говорят: нет, мой дух управляет мое чувство поспать. И они, скорее всего, починаются своему внутреннему свидетельству, неужели своему эмоциональному состоянию. Now, ты, как большой человек, ты, как человек, который призван быть великим, должен сейчас уже начинать работать над этими всеми обстоятельствами. Ты должен уже вот сейчас начинать управлять собою в эти все вопросы. У нас все есть кое-какие области, где мы сильны, где нам уже удалось одержать победу. Но есть ряд других областей и направлений в нашей жизни, где мы еще не одержали победу. В том-то и дело, что мы говорим о том, что какая бы это ни была область, чтобы просто уметь и понимать, что это процесс, это урок, это занятие, это то, что чему можно, это обучение. Нужно обучаться этому. Нужно достичь этого. И там, где я вижу, что я слабее, я должен не просто смотреть на это: однажды Бог меня освободит, однажды Бог меня освободит. Бог тебя ждет, чтобы ты употреблял ту силу, которую Он дал тебе, которую называется самообладанием над этой своей слабостью. Люди, которые хотят стать великими, если вы видели одного молитвенника, сильного молитвенника, который молится, как Джон Нокс, и королева Великобритании, и Шотландии скажет: я больше боюсь молитвы Джона Нокса, чем все армии Великобритании. Если вы видели такого молитвенника, это потому, что он победил чувство лени, он победил и может управлять собой в терпении, долготерпение. Он мог стоять на колени и просить, даже когда ему хочется идти погулять, он говорит: нет, я буду молиться. Даже когда ему хочется пойти покушать, нет, я буду молиться. То есть он одержал победу над собой. Насколько ты одерживаешь победу над собою? Насколько мы с вами, братья, одержим победу над собою, это определит уровень успехов, которые мы достигнем. Как хотелось бы, как хочется расслабляться иногда, как хочется просто иногда позволить плоти торжествовать, как хочется иногда просто позволить вещи быть, как оно есть. Но если мы хотим достичь больших результатов, надо много чего в нашей жизни
поставить под контролем, чтобы наш дух был в контроле. Не наши обстоятельства, не наши страсти, не наши чувства, не наши эмоции или похоти. Особенно, братья, я бы хотел уделить внимание на то, на способность управлять собою в сложных ситуациях. Сложные ситуации придут любому человеку в его пути, жизненные пути. Будут всегда сложные ситуации, обстоятельства. Будут ситуации, возможности разочароваться в жизни. Бросить то, что чем ты занимаешься, уйти, кинуть все. Будут всегда сложные и тяжелые обстоятельства. Но как ты в эти обстоятельства можешь, или каким образом ты управляешь собою, определяет, насколько далеко ты пойдешь в твоей жизни. Жизнь бросает всех нам вызовы. Это может быть в семье, на работе, в служении в церкви. Но если ты не готов управлять собою и встретиться лицом к лицу с вызовами, тогда ты не готов для успеха. Напишите это себе. Человек, кто не готов для сражений, для сложных обстоятельств, встретиться лицом к лицу с ним, не готов для больших успехов. Поэтому важно, чтобы ты не просто управлять собою где-то в некоторых ограниченных моментах личной жизни. Очень важно, чтобы умел управлять собою в самых сложных жизненных обстоятельствах. Особенно во время кризисов. Особенно во время неудач. Если ты потерпишь поражение, что-то не получилось, естественная реакция плоти – это расстраиваться. Естественная реакция плоти – это бросить все. Это разочароваться. Это огорчаться. Но сможешь ли ты одержать победу над этим, над собой в том, чтобы управлять эти чувства и поставить их под твоим духом, и все равно смог и суметь услышать Бога и поставить по его воле в это время, вызволению. В кризисах твоей жизни, чем ты занимаешься? Плачешь, рыдаешь или славишь? Яков 1, 1-2 стихи говорит нам, братья, они находились в сложнейшей ситуации. Бог говорит, братья, с великой радостью принимайте, когда впадаете в различные искушения и испытания. Как это так? С великой радостью принимать испытания и искушения. Это противоестественно. Но речь идет там, если вы не знали, о умении управлять собой, управлять своей эмоцией, самообладание, чтобы ты мог обладать себе, контролировать себе так, что ты сможешь делать то, что Бог хочет, чтобы ты делал, вместо того, что твоя плоть хочет делать. Как ты живешь в кризисах, в крыльях хвалы или в долине плачи?
Jak говорю, в крыльях хвали или в долинах плащи. Считай Яков 1, 1-2 стих. Есть некоторые люди, которые во время их кризисов жалуются на весь мир. Сосед виноват. Муж виноват. Пастор, лидер правительства виновата. Это знак тех, которые не предназначен для великих достижений. Великие люди предъявляют себе требования вместо обвинить кого-нибудь в этом. Великие люди задают себе вопросы. Ну что я могу делать, чтобы победить это? Как мне обойти это? Как мне одолеть это? Слушайте, давайте не будем компанией ропщущих. Давайте не будем категорией и в классе жалующихся. Мы лучше будем предоставлять себе максимум требований.